Апостолу Фоме пал жребий идти в Индию. Придя прямо к царю, он назвался архитектор, услышав, что тот строит дворец. Убедил его, тот дал ему денег большое количество, и он начал строительство. Но какой? Стал раздавать деньги нищим. Слуги стали докладывать, что он мошенник какой. А он не верит. Когда раздал, пришел снова просит. Что тебе я слышу? Да не слушай ты никого. Давай я буду достраивать. Да ему снова отдам. Тот снова раздал. Его очень правда, то открылось, что дворца нет, а деньги ушли. Тот вызвал его, стал требовать. А тот говорит, еще несколько дней и будет готов. И снится сон. Родной брат, недавно умерший, явился. С того дворца, который ты построил, дай мне хоть одну комнату небольшую. Как он прекрасный стал говорить. И с этого времени начал проповедь апостол Фома, что вот тот дворец строит, а не вот этот.